Перед вами конструкция печи и камина двухрежимного варианта. Первый режим – это каминный, так называемый, когда мы хотим посидеть у открытого огня и погреться лучистым теплом камина. То есть для этого надо открыть каминную задвижку, открыть топочную дверцу. И мы можем посидеть у открытого огня, погреться лучистым теплом камина. Значит, при этом поддувальную дверцу можно закрыть, потому что достаточно подачи кислорода через входное отверстие камина, то есть портала. Чтобы переключить на зимний режим, мы должны топочную дверцу закрыть